Мы видим результаты, скажем так, очень важные для федерации вопросов. Это вопросы всех сборных, возрастных сборных женских и мужских. Мы приходим к тому, что качество подготовки улучшается, но все равно есть вопросы, которые надо двигаться, чтобы не остать от тех тенденций развития детского, юношеского и, скажем так, уже взрослого баскетбола тех тенденций, которые существуют в Европе, в передовых странах, чтобы мы могли как бы, идти в ногу. И очень много полезного, исходя из того опыта, который мы, скажем, сегодня вкладывается много средств в подготовку, сегодня делается хорошие условия. И когда, скажем, есть причина, ну нет денег, не хватает сборов, не хватает турниров, и тогда у тренеров есть, скажем... И у нас как бы, ну вот не получается. Сегодня, когда есть все, задается вопрос, почему мы не, как, как нам двигаться дальше. И тогда возникают вот, скажем, такие дискуссии, которые дают нам э, мнение, что надо создавать круглогодичную подготовку, особенно э, молодых ребят, 16-летних, 18-летних. Сегодня мы пришли к тому, что мы вот идем еще ниже и делаем возраст 14, который будет тоже в рамках федерации готовиться в течение года, и чтобы уже в 16-летней команды и женские, и мужские приходили люди с определенной подготовкой, понимания, что такое национальная сборная. Мы перенесли вопрос о назначении тренеров на месяц, так как мы недовольны, ну, надо более систему подготовки, чтобы она была, скажем, трансформировалась с 14 до 20. И в национальную сборную рабочие группы созданы, которые будут подготовить эти предложения. Уже на базе этих предложений будем утверждать новых тренеров по всем возрастам. Возникли вопросы отношения Федерации и Суперлиги, которые, думаю, в течение месяца будут... будут ну, положены на, на бумагу, и как бы уже будет определенный статус и отношения, потому что возникли какие-то, ну скажем так, взаимные, взаимные, ну не претензии, скажем так, а недоработки, да? недопонимания. Я думаю, это все будет в течение месяца устранено, благодаря и работе Суперлиги Федерации.